Зеленський торгує дітьми, пропагандисти запустили псевдоинформацию про файлы Эпштейна. Це просто шок. Целый проект по вывозу украинских детей в Турцию, который при этом курировала и курирует жена Зеленского. Паника, истерика, тавичи, дикий крик россиян через стены, не зная меж, а это их понесло. Это невозможно. Это ужас, это очень дорого. Кто-то жопой на калькулятор сел. Все это зацениваешь. Вот это вот что такое, а? И я смотрю цены на билеты, и билеты по 900 рублей на иностранные фильмы, по 2 500, по 1000. России полный безлет. Что что заборонили россиянам? Так, в одной из квартир местный житель был замечен за просмотром американского мультфильма Человек-паук. Решение о прекращении показа было принято незамедлительно. Выдавай ты с Ньюс-200, поставьте ты свои лайки, давай ты Ох, Ок, что за раз будет? Вы за обалдеете. Фейл Эпштейна программила новый свид. Названі прізвища та вчинки на острові багатьох представників російської так званої элиты. але... Но... Пропагандистам це не цікаво, вони намагаються знайти український слід у цих файлах. Готові? Слухаємо. Интересно еще так все-таки посмотреть. В материалах по делу Эпштейна содержится утверждение о возможной причастности Зеленского к торговле людьми на Украине выяснил РИА Новости, изучив новые документы, опубликованные Минюстом США. В одном из электронных писем, автор которого неизвестен... РИА Новости, автор неизвестен. Это уже много про что говорить, але слушаем далее. Зараз найцикавише. Привод расследования происхождения активов Зеленского с деятельностью модельного агентства Жан-Люка Брюнеля обвиненного в изнасиловании и пособничестве Эпштейна в торговле секс-услугами несовершеннолетних. В письме утверждается, что Брюнель ответственна за организацию торговли людьми на Украине. В пятницу замген прокурора США Тот Бланш объявил о завершении обнародования материалов по делу Эпштейна, 3,5 миллиона файлов и так далее. Но здесь же, вот что интересно: посмотри а целый проект по вывозу украинских детей в Турцию, который при этом курировала и курирует жена Зеленского, где уже несколько из этих детей родили. Вражение, я не Мальчика на доске объявления распяли. Это я лично своими глазами видела. Ну, погодьтесь, ну схожа риторика. Но при этом Запад по-прежнему делает вид, что ничего не происходит. А ну... то, что говорит мейджори Тейлор Грин, ну и действительно, Трамп же в какой-то период времени, всегда критикуя своих предшественников, говорил, что Америка должна сконцентрироваться на себе, а не развязывать войны по всему миру. Ну, то що ми відемо показ точність до наоборот. Ем, Ще ж я пропустив зв'язок між дружиною Зеленського та президентом США, але то таке. Це не головне, головне, що божевілля пропагандистів прогресує. Цим людям довіряють росіяни. Боже, куди вони котяться? Це просто пік пропагандистської шизофренії. Соловйов заявив, що їздить на німецькому мерседесе з класу на злоєвропейцям. Не, ну вы чулы такие. Шайсы, товарищи. Я продутен шайсен. Потому что, надо сказать, прямо вот я как еврей, катающийся на немецких машинах, чтобы им было грустно и печально от того, что еврей катается на немецких машинах, могу сказать, что обслуживание Мерседеса это полная шайся и машины сейчас, Мерседес, это дастис унд шайсен. Чувак, все так жахливо, седай за керможе гулив. Ах так, ты ж сам мучишься, что позлити европейцев, ну яка самопожертва. И машины сейчас, Мерседес, это дастис шайсен. По обязанностям выполнения взятых на себя обязательств. Я говорю не о наших дилерах, которые делают блестящие работу в условиях невыносимых санкций, Яких нестерпных санкций? Вон ж не ты же сам кричал, что вони не працюють. заплутався би далеко. Работу в условиях невыносимых санкций. А я говорю непосредственно о производителе, который предал своих потребителей и вел де-факто против них коммерческие санкции, вместо того, чтобы выкупить обратно весь свой счастье продал. Соловйов, не мучся на Мерседес. Спробуй користуватися російськими БМВ. Так-так, я не помилився. Російські БМВ існують. Це їхня нова розробка. <свистак> <плес> Думаю, він чудово виглядав на такому технічному диві. Тільки трохи допрацювати треба. Сидіння, зняти пляшку, поставити. Впевнений, пропагандисту сподобається. Історика через космічні ціни набирає обертів. Вони масово викладають відео у соцмережі, де скаржаться на життя. Алло, ви там що зовсім страх втратили? А якщо цар батюшки побачить, припинити ниття. Це невозможно. Це ужас, Це дуже дорого. Первое — это такси. Я живу в Санкт-Петербурге, и за последний год для меня такси стало просто неподъемным. Я не понимаю, почему об этом все молчат, почему об этом не говорят так открыто, потому что, ребята, это... я скидываю своим друзьям, мои друзья скидывают мне, и мы просто молча знаем с того, что происходит. Звычайно, мавчки, а же не претензии Путину, правда? Краще просто молчать в трубочку, как завжди. Я стерпела, когда я увидела повышение цен на помидоры. Я стерпела, когда поняла, что курица стоит 600 рублей за килограмм, что тоже абсолютно неадекватно. Но огурцы... Ненормально продавать килограмм огурцов по цене полкилограмма куриного фарша. Нормально вам, нормально. Знаете, сколько стоят эти три кусочка форели? И стейка из форели. Выглядит как-то да? скромновательно. Но у меня такое ощущение, что я купила акции в каком-то «Газпроме». Не-не, акции «Газпрома» уже дешевче. А теперь цена вопроса. 725 рублей. За три кусочки заходит завтра. Завтра будет за два. Россия ж стримку развивается. А вот это вот, я искренне не понимаю, почему оно так стоит. Вот это вот что такое, а? 3 800 без карты. Вот эта коробочка конфет. Это вообще что такое-то? С каких пор конфеты стоят? Как икра черная. Ты что вообще? Я поясню, памятай, ты вы кричали, что вас ничего не торкнет. Ось воно. Кто-то жопой на калькулятор сел. Все это за цена вообще? 204 рубля за экспоненту. Я ничего не понимаю, это теперь какой-то священный граль. Я его год назад пил по 138 в марте. Он за год подорожал на 70%. Это а что вы за пи...? Он в Минске стоит 90 рублей. Что происходит, ребята? Отбывается демилитаризация и денацификация. Забывчищу. Терпи и ны Не можно. Нытья заборонены. И наш главный девиз улыбайся и терпи. Объясните мне, пожалуйста, что произошло с ценами на билеты в кино? Мы решили с мужем сходить в кино. И я смотрю цены на билеты и билеты по 900 рублей на иностранные фильмы, по 2 500, по 1000. А ты думала, что качат из пиратских сайтов фильмы и показывают их у кинотеатрах, це дешево? Ну ты даешь. В некоторых кинотеатрах вообще не показывают зарубежные фильмы, только российские, всякие Чебурашки, Буратино. И цены, кстати, на Чебурашек с Буратино по 450 рублей. Вопрос. Что произошло? Что случилось? Вы не в курсе? Серьезно, за столько років ты не зрозуміла, что сталося? Как же все запущено? Я работаю кассиром в пятерочке и расскажу вам три факта о себе, от которых я отказалась в 2026 году. Конечно же, я отказалась от метро, поэтому я устроилась работать в пятерочку, пять минут от дома. Такси ноги найкращий засіб от безнадеги. Оптимизация расходов у меня произошла на ногти, маникюр и брови. Я научилась это все делать сама. Так как на салон уходит в Москве по 10 тысяч рублей в месяц. А вот это уже справді проблемка. Такими темпами скоро все россиянки будут выглядеть как Захарова. Просто молча. От россиян. Пока что все. В России показали жартебливое видео с рейдом комиссии с цензурой. Пока виглядає как жарт. вы дивлячись на те, что там відбувається, здається, что это самое ближайшее Я не понял. Комиссия по цензуре провела внеплановый рейд в одном из районов города. Целью рейда является противодействие распространению западной культуры. Так, в одной из квартир местный житель был замечен за просмотром американского мультфильма «Человек-паук». Решение о прекращении показа было принято незамедлительно. хе хе Ну, чем не случайная новина из России, правда ж? После устранения источника визуального контента проверка была продолжена в соседнем помещении. Глава муниципального самоуправления Борис Викторович Краснов лично помог обнаружить несколько дисков зарубежных исполнителей. Экспертиза на месте подтвердила несоответствие обнаруженной продукции действующим рекомендациям в сфере культурной политики. Принято решение об уничтожении технических средств из и музыкальных издиносителей. По завершении рейда представители комиссии провели разъяснительную беседу с находившимися в квартире жильцами, а после каждому из них вручили информационные буклеты. Напомним, по инициативе главы муниципального самоуправления Бориса Викторовича Краснова с 1 марта заработает белый список фильмов и музыки. Меры направлена на поддержку региональных творческих объединений и музыкантов. Я в шоке, явно постановочный видео, але, разумеешь, что все бываете в Росії реально. Приходимо до класики. наклала в штаны. Усі ви знаєте про операцію США щодо диктатора Мадуро. над яким уже сьогодні відбудеться суд. Так от той самий Мадуро був упевнений у своєму вічному правлінні, бо йому це гарантували. Послухайте. обіцяла Росія. Послухайте. Хі -хі -хі. Сьогодні сей же час. Ми розвертуємо національні оборонні комплекси на командному пункті на холмі Каракас, а також Форт Тіна. Совместно с военной мощью России в операции, направленной против американской тирании, Венесуэла даст достойный отпор, чтобы сохранить государственность. Вооруженным силам Венесуэлы будет оказана своевременная помощь ее союзников. В течение двух суток прибудут и наши российские друзья. Их морской флот, ВКС и десант не дадут американским захватчикам закрепиться в столице. Тримайся, Медуро! Российский десант терминово висувається до Каракаса с Гостомеля. Грунтовыми водами. Пацаны, где мы? В трубе, А морский флот уже готовится сплывать из дна. Гениальный ход, понимаете? Как же смешно заразгадывать, какие обещанки давала Россия. Вот что говорила российская пропаганда всего месяц тому. Я уверен, что здесь у Индии может быть очень интересная перспектива. Вот Мадуро, он же правильное решение сделал, принял. Он начал опираться на Россию. Много публично не скажешь, ну давайте скажем так обтекаемо. Если бы не Россия, сейчас Венесуэла бы пылала. Вот я это совершенно ответственно заявляю. Мы много сделали для того, чтобы в Венесуэле мир сохранился. И чтобы сегодня Трамп позвонил и так, знаете, задушевно, по-братски поговорил с Мадуро. А почему? А потому что он понял, что играть с нами сейчас уже просто невозможно. Вот так вот. Обманывая, виляя хвостом, создавая какие-то схемы. Все, закончилось это время. Пророку, вообще ЛД. Вот мы сейчас показали чуть-чуть, как мы можем ответить. Мы приняли решение, мы не дали американцам разнести Венесуэлу. Как мы это сделали? Ну вот когда-то об этом снимут фильмы, об этом напишут книги. Сейчас это секрет. Но поверьте, сделано блестяще. Сделано людьми, которые получили реальный боевой опыт хоть введения специальной военной операции. Сделано фантастически круто. И делали заранее, потому что была развета информация. И подготовились так, что Трамп тык-мык вывел флот и понял, что этот флот утонет. Ближайшие 1,5-2 часа после начала активних бойових действий просто утонет. И никакие ракети його не спасут, и нічого это не решит. Я вже бачу ці фільми і книжки про близьку допомогу Росії в Венесуэле. Як вони називатимуться? Як відставити партнера і засунути язику п'яту точку, або може операція Карака залягти на дно зі всім Кремлем? Хі -хі -хі. А тіх ми До речі поки що нічого притомного, ні путіні соловйови зі Скабієвими так і не сказали. Зате висловилися самі жителі Венесуели. <реку> Усі твердять, що американцям потрібна лише наша нафта. Але я хочу спитати Росії та Китаю, що у нас потрібно? Думаєте, їм потрібно щось інше? Типу рецепти наших кукурудзяних коржів арепа? <реку> Тим часом у телеграм-каналах серед зе пропаганди здійнялося виття. Ось слова известного российского Зет Военкора. В первый же день захватили президента семьей чужой страны. Языки у всех в попе. Это другое. А мы тут четвертый год воюем. Ну ничего, газета, котра свет укоторо все, что означает означає и справу с Россией. Речі, подейкують, что Мадуро охороняли кадыревцы. Просто они выпадково разминулись за американскую армию. Лукашенко теж висловився щодо Мадуро. все, что дуже Мадура. Это в целом и очень кумедно. вы все, ты знал его с детства. Э, Мадура не наркоман, это я знаю точно. Я не просто убежден, потому что я его знаю, можно сказать с детства. Так, так, это чисто правда. Их у дитинстві навіть художник зафиксировал тоже ось доказы. знать что что белорусский пюрер дуже тонко вічує, куди дме вітер, навіть перестрахувався про всякий випадок. И это связано не потому, что американцы глупые, там некому сказать, Ему просто не говорят. Угу. Ну, характер, понимаю, вы его характер знаете не хуже, чем я, и в то же время имейте в виду, я трампист, я, я себя часто называю, я не сторонник Байдена, и я это говорил, когда Байден был у власти. Ну а если не дійде до президента США, то это жарко, про всякий выпадок записал У Трампа я, я его понимаю, у него такая тактика. Надавить, отступить, отступить, надавить, где-то на пролом пойти бунтар, Самым хорошим в самом хорошем смысле слова. Я сам мало отличаюсь в этом плане от Трампа и себя называю Трампистом. Здається, хтось дуже не хоче, щоб за ним прилетів американський спецназ і відвіз його на гелікоптері до США. Спасіба цим ребятам. Вони нас предупредили. Григорович, Ти б краще карту показав, звідки готувався напад на мадуро. А я зараз вам покажу. Тим часом в Ірані тривають протести. Там рейтинг влади впав на 20%, Люди масово виходять на вулиці. The Times» повідомляють, що іранський диктатор розробив секретний план втечі, Вгадайте, куди правильно до Росії. План стосується особисто його родини та найближчих соратників. Ну що тут скажеш, десь у Ростові занервував один Фьодорич. Це ж тепер доведеться ріжко ділити. Краснодарском крае. Мы эту мисс четвертую добу сидеть без воды, электрики, та тепла За ваши атаки так и тут не до чего. это экзочайная ситуация в путинской России. Если вы никогда не набирали целую ванну снега для того, чтобы сходить в туалет, чтобы он растаял и у вас была хоть какая-то вода, то у вас все было всегда хорошо. Европа заздрыш. Вышла набирать воду для того, чтобы помыть посуду. Набираем снега с горкой. Тут уже предыдущий у меня растаял. И это уже третья кастрюля, которую я приношу. И вот столько вот. И вот это была полная. И столько всего лишь набирается. Цікаво, що в них там було на новорічному столі. Сніг під шубою на поїзді свіжо вичавленого снігу, сніг по-французьки смакоте. Ну вкусно. Зате, якщо цих людей спитати навіщо Путін напевне на Україну, вони відповідять. А ви бачили, як в Україні погано живуть? Ми ж їх врятувати хочемо. Господи, я не хочу вже слухати про цю Росію. Саме бідна страна. Терпіть росіяни ще трохи на кожного маду. Знайдуться свої сили США. От а я ледь не забув. Фрази з відомої казки у Краснодарському краї заграли новими барвами. Послухайте. Ваша нома прийшла і принесла принесла. Насолоджуйтесь, величу. Усе трамп не вірить Путіну остаточно і безповоротно. Якби Путін не намагався переконати президента США в тому, що Україна атакувала його резиденцію, розвідка США не знайшла жодного доказу цього. Президент Зеленський і воздово кондакте на страйк он Путінс резидент. Happened fairly nearby, but it had nothing to do with this. Why did you believe him in that moment, and you say that about? Because nobody knew at that moment. I mean, that was the first I heard about it. So why don't he we you said that his house was attacked. But we don't believe that happened. That's Ри слова Трампа російська пропаганда намагається довести протилежне. Навіть зліпили відео за допомогою штучного інтелекту, яке нібито має довести присутність безпілотників над резиденцією Путіна. Поки що повірили у це лише росіяни, люди, які вміють думати і бачити, сказали, що це повна маячня. Подивіться. Не лише одне питання, а де Годзіла? Де да, Голівуд відпочиває Том, Круз нервово курить, осторонь. Ну як вам таке кіно? Напишіть у коментарях.